принципе, я планирую баллотироваться по городу Днепродзержинску в Верховную Раду Украины по 30-му мажоритарному избирательному округу. Окончательно решение будет принято, естественно, съездом Коммунистической партии Украины, который состоится 30 июля в городе Киеве. Ну и в связи с этим хотелось бы акцентировать внимание на тех проблемах, которые сегодня свойственны Днепродзержинску. Потому что мы видим, к сожалению, что город третий по величине в Днепропетровской области. Город, который имеет огромное историческое значение, потому как является родина Леонида Ильича Брежнева и местом там, где работал Владимир Васильевич Щербицкий, где учился нынешний президент Казахстана, сегодня фактически, к сожалению, находится на задворках и не получает того места, которое он действительно должен иметь в Днепропетровской области и в целом по Украине. Все мы знаем, что в Днепродзержинске сконцентрировано огромное количество промышленных предприятий. Соответственно, можно сделать вывод, что город должен иметь развитую инфраструктуру, что город должен иметь много рабочих мест. Но, к сожалению, мы видим, что город Днепродзержинск сегодня находится в тяжелейшем экономическом положении, в социальном и в экологическом. Самая главная проблема на сегодняшний день для Днепродзержинска, безусловно, это проблема экологии, потому что мы видим те колоссальные выбросы, которые идут в окружающую среду от ведущих днепродзержинских предприятий, и фактически, к сожалению, мы можем отметить то, что собственники предприятий, вне зависимости от их принадлежности, да, либо это Баглей-Кокс, либо Днепроазот и так далее, либо ДМК, фактически ничего не делают для модернизации производства, ну и для того, чтобы внедрять какие-то экологические программы. Поэтому мы, инициируя второй этап народного референдума по Днепропетровской области, обязательно внесли вопросом ту проблему, чтобы каждый из собственников предприятий, в том числе, безусловно, и Днепродзержинска, потому что проблемы экологии, они являются актуальными для всей Днепропетровской области, не менее чем 10% от своей прибыли направляли на экологические вопросы. К сожалению, мы видим, что огромной проблемой для Днепродзержинска является и проблема трудоустройства. Каждое утро из Днепродзержинска, если мы посетим ЖД вокзал, то увидим, что едут забитые электрички, они едут в сторону Днепропетровска. Это несмотря на то, что в городе и ДМК есть, и Баглей-Кокс, и другие крупные предприятия, которые, к сожалению, в силу неэффективности частных собственников не обеспечивают ни достойной заработной платой, ни новыми рабочими местами. Также актуальна в этом отношении проблема и транспорта для Днепродзержинска, потому что, к сожалению, как внутри города это проявляется. Буквально месяц назад были повышены цены на проезд в маршрутках, на 10 маршрутах на 25 копеек. Вроде бы как и незначительная стоимость, но если посмотреть, что есть семьи 3-4 человека, то ежедневно это выливается в дополнительные где-то 4-5 гривен, что, безусловно, в тех условиях, когда низкие заработные платы, влияет на бюджет семей в городе Днепродзержинске. Ну и плюс к этому то, что делается сегодня Укрзалезницы, иначе как геноцидом и ущемлением прав пассажиров назвать нельзя. Потому что, к сожалению, мы видим тенденцию, что Укрзалезницу готовят к приватизации. И, конечно, то, что они делают с вагонами, мы видим, что с каждым годом количество вагонов в электричках уменьшается, а количество пассажиров в них увеличивается. Безусловно, и условия перевозок, они ухудшаются. Также это имеет отношение и к проблемам внутри города. Я провел около 25 встреч с жителями Днепродзержинска, и многие жители Левобережья отмечают для себя, что, к сожалению, после 8 часов вечера фактически невозможно добраться с правого берега на левый, потому что электрички ходят по одному удобному, только им, наверное, графику. Поэтому я сегодня инициировал сбор подписей жителей Левобережья для того, чтобы обратиться к руководству Укрзалезницы с тем, чтобы
чтобы все-таки график движения электричек был составлен по необходимости и в соответствии с потребностями людей. Безусловно, здесь активная лобби есть со стороны маршруточников, потому что этот бизнес очень прибыльный, но все равно я надеюсь, что эту проблему нам решить удастся. Конечно, для Днепродзержинска свойственны те проблемы, которые есть по всей области, это и качество очень плохое дорог, потому что, к сожалению, мы видим, что даже проезжая по центральным улицам Днепродзержинска, видим, что, к сожалению, дороги эти свидетельствуют о том, что не вкладывается достаточно средств для того, чтобы их не только латать в пожарном порядке, но и, безусловно, чтобы действительно делать капитальные ремонты. Конечно, те проблемы, которые мы поднимаем и по разворовыванию песка, и по вопросам кладбищ, они, как кость в горле для тех, кто вопросы эти крышует, и поэтому сегодня мы видим, что активно ведется борьба против меня как кандидата потенциального и против политической силы. Первое, что сделали, это, вы знаете, спалили автомобиль мой. Второе, это в ночь с субботы на воскресенье забрызгали билборды мои краской в Днепродзержинске. Видимо, кто-то, наверное, боится, что коммунисты реально представляют силу, и в принципе это можно оценить, вы знаете, наверное, так действуют только сирые и убогие, потому что боятся вступать в открытый диалог, боятся поднимать вопросы на людях, а таким ночным способом, полухулиганским, занимаются такими незаконными действиями.